Здравствуйте, это Влад и новый авторский рассказ моего канала «Жизненные истории». «Ну что твой, не вернулся?» Бабы смотрели на Светлану, а она не знала, куда ей девать глаза. «Нет. Почему он должен вернуться? Мы же развелись». «Ну, развелись, не развелись. Борька-то твой, знаешь, тоже не подарок. Не думаю, что его тут же подберут». Света решила не развивать эту тему. Быстро собрала покупки и вышла из магазина. Когда разводилась, конечно, знала, что в деревне долго им кости мыть будут, потому что не принято тут разводиться. Пьет, бьет, все равно, живи, а то разводиться. Боря не пил, не бил и вообще был хорошим мужем. Деревенские его недолюбливали именно за это. Что это такое? Все мужики после зарплаты на карачках домой. Чуть что за лопату, да жену по хребтине, а этот как чужой. Всегда трезвый. А то еще после зарплаты в магазин забежит, самых лучших конфет купит и бегом к своей Светке. Как ни странно, бабы должны были бы говорить, что вот, Борька хороший, мужьям своим в пример ставить, но получалось наоборот. Борьку в деревне не любили, а Светлане откровенно завидовали. И как только была возможность, старались сделать хоть маленькую, но пакость. То скажут Светке, что Борька ее шашни с кем-то крутит, то Борьке то же самое про Свету. Правда, никакого эффекта такие сплетни не имели. Если и были какие разборки между Светой и ее мужем, то только дома, а не напоказ, как принято в деревне. А потом, как гром среди ясного неба, Светка и Борька разводятся. Народ до последнего не верил, но когда Борис уехал, все ахнули. Светлана закрылась в себе. Никому ничего не рассказывала. Вроде бы и пожалеть ее готовы были. Народ шумный в деревне, часто неправильный, но когда к человеку беда приходит, помочь готовы всегда, но... Светлана ни с кем не делилась своими переживаниями. Поэтому очень скоро снова настроила против себя всех. Она шла домой. Снег похрустывал, звезды на небе зажигались. На душе пустота. А как там не быть в пустоте, если вот уже полгода прошло, как Боря уехал, а она каждую секунду думала о нем. Инициатором развода была она. Боря согласился далеко не сразу. Только тогда, когда жизнь стала невыносимой. А уж Света старалась, чтобы Боре как можно скорее сбежать захотелось. Впервые разговор о разводе она завела примерно год назад. А завела, потому что случайно увидела, как Боря смотрит на детей, когда они проходили мимо детского садика. Казалось, он даже не слышал, что она ему говорила. Прошло несколько дней, пока она собиралась с мыслями. «Борь, нам поговорить нужно, серьезно». Муж удивленно посмотрел на нее, присел на стул. «Ну, давай поговорим. Ты, наверное, хочешь посоветоваться, что сегодня на ужин готовить?» Боря широко улыбнулся, но Света не приняла шутки. «Нет, Борь, перестань, пожалуйста, мне действительно нужно серьезно поговорить». Борис посерьезнел. «Свет, случилось что-то?» Она посмотрела ему в глаза. «Я хочу развод». Он поперхнулся. «Что? Свет, ты чего, с дуба рухнула?» «Боря, я не шучу. Я хочу развод». Он смотрел на жену пару минут. Понял, что она не шутит. Вскочил, заходил по комнате. Наконец остановился. «А могу я узнать причину? Ну, почему ты хочешь развод?» «Потому что. Боря, в нормальных семьях должны быть дети. У нас их нет. И, наверное, не будет. Мы с тобой 10 лет вместе. Я хочу, чтобы мы развелись. Ты еще встретишь нормальную женщину, и она родит тебе ребенка». Он подошел к ней вплотную. «А вот как значит. Все за всех решила. А ты спросила, нужен ли мне ребенок без тебя. Все, давай эту тему закроем и больше возвращаться к ней не будем». Света упрямо качнула головой. «Нет, мы снова и снова будем возвращаться к этому разговору. Боря,
Я вчера была в городе и уже подала на развод». Он не явился на первое заседание, не явился и на второе. На третий раз их развели без его присутствия. Когда Света вернулась домой и положила перед ним свидетельство о разводе, Боря скрипнул зубами. «Значит так? Да, Борь, хочу, чтобы ты уехал». Она закрылась в комнате. Слышала, как он собирался. Хотела выйти, попрощаться, но не смогла. Побоялась, что попросит его остаться. Когда дверь хлопнула, она выбежала и посмотрела в окно. Боря уходил, а вместе с ним и уходила ее душа. Она до сих пор не научилась жить без него. Часто вечерами перебирала фотографии, вспоминала, как часто к ним приезжали друзья. Теперь не ездил никто. Света всем отказывала. Пока вспоминала да думала, не заметила, как дошла до дома. Закрыла калитку, повернулась и встала, как вкопанная. На крыльце корзина. Не такая, как в деревне плетут, а красивая, из магазина. Большая. Туда, пожалуй, ведра 3 картошки запросто поместилось бы. Света осмотрелась. Никого, нигде. Да и какие могут быть люди в такое время в деревне? Она осторожно подошла поближе и заглянула в корзину. Кто это тут шутит? После ее слов в корзине началось какое-то движение. Света отпрянула, потом снова заглянула туда. Ох ты, Господи! Она подхватила корзинку и бросилась в дом. В ней был ребенок, маленький совсем. Света, конечно, не так хорошо разбиралась в младенцах, но месяц от роду – это самый максимум. Она хлопотала возле ребенка. Сколько книг прочла, когда готовилась. Правда, все они не пригодились. Когда малышка снова уснула, накормленная и укутанная в теплое, Света присела рядом и улыбнулась ей. «Что ж мне с тобой делать, крошка?» Ночь Света почти не спала. Она все проверяла, как там девочка. Хотя, чего проверять-то, если девочка спала рядом с ней на кровати? На следующий день был выходной. Света решила не торопиться, а сообщить куда следует через день. Потом еще через день. Гулять ребенка выносила, когда совсем стемнеет, чтобы соседи не видели. На работе отпуск взяла. В магазин бегала бегом, пока Кристинка спит. Понимала, что рано или поздно придется отдать ребенка, но как могла оттягивала этот момент. Спустя месяц к ней пришел участковый. Постучался, вошел. Посмотрел на кровать, на которой огукала девочка, потом на Свету, которая стояла, прижав руки к груди. «Ну что, Светлана Николаевна, поговорим?» Участковый все записал. Света, вытирая слезы, спросила: «Куда вы ее?» «Ну, я ее не заберу. Куда я? Сообщу, куда следует». «Да чего ты ревешь-то? Удочери, раз тебе так не расстаться с ней. Что думаешь, брошенные дети сильно кому нужны, если они матери родной не нужны?» «А как же... Я читала, что если не замужем, могут не дать». «Могут, а могут и дать. Мы тебе характеристики хорошие дадим. Поможем. В любом случае, просто так само собой ничего не решится». Светлана никогда не думала, что в мире существует столько справок. Даже справка о том, что выдана другая справка. Она вычеркнула из жизни почти 5 месяцев. А уж сколько нервов это и не рассказать. Но все это ничто по сравнению с тем чувством, которое она испытала, когда ей, наконец, отдали Кристину. Сегодня у Кристинки день рождения. Света еще была в декрете. Такое, оказывается, дают даже тем, кто не рожал, но усыновил маленького ребенка. С утра она решила, что этот день они с Кристиной проведут весело. Пока малышка спала, Света надула много шаров и отпустила их по комнате. Дом сразу стал ярким и праздничным. Потом достала подарок – большую красивую куклу. Продавщица беззлобно посмеивалась. «Ну, Свет, ну куда такой большой берешь?
Кристинке твоей с места ее не сдвинуть будет. Ну и пусть. Будет рядом с ее кроваткой сидеть. Деревенские как-то резко сменили гнев на милость, когда узнали, что Света удочерила ребеночка. Много рассуждали, кто бы мог быть мамашей, но все пришли к одному выводу. Светкин дом крайне к дороге, поэтому его и выбрали. Участковый тоже ничего дельного сказать не мог, никаких следов. «Ну и не переживай, не нужен, значит, ребенок, значит, твой». Света, конечно же, переживала. Как же она боялась, что в один из дней раздастся стук в дверь и какая-нибудь женщина потребует вернуть ребенка. Кристинка заворочилась, Света бросилась к ней. «Доброе утро, моя девочка». Кристина заулыбалась. Она вообще была самым очаровательным ребенком, потому что никогда не плакала, когда просыпалась, а сразу улыбалась. Света быстро одела ее. Хоть и хороший, теплый дом у нее был, но Кристина больше времени находилась на ковре, на полу, а там всегда прохладнее. Взяла на руки и посадила перед куклой. Кристина с удивлением смотрела на игрушку. Посмотрела на маму. «Няй!» Света рассмеялась. Это на языке Кристины означало «дай». Подвинула ей куклу поближе. А Кристина запыхтела, поднялась на ножки и замерла. Замерла и Света. «Ну, солнышко, шагай». Никак у них не получалось делать шаги. Доктора смеялись. «Вы очень беспокойная мамочка. Все хорошо у вашей девчонки, все в норме, скоро пойдет». Но Света все равно переживала. А тут Кристина стояла сама, не держась ни за что. Девочка немного постояла, потом подняла ножку, сделала шажок. Еще один. И вот она уже возле куклы и держится за нее. «Умница моя, умница!» Света подхватила ребенка и закружила. Кристина заливалась смехом, и Света не сразу услышала, что в дверь стучат. Когда услышала, замерла, крепко прижав к себе дочь. Голос куда-то сразу пропал. Кристина тут же почувствовала настроение мамы и захныкала. «Да?» Дверь медленно, слишком медленно открылась. Света успела подумать, что это как кадр из фильма ужасов. На пороге стоял Боря. «Ты?» «Я». Боря очень изменился. Похудел так, что на лице только глазища и остались. Он не отводил взгляда от Кристины. Потом окинул взглядом дом. «Прости, вижу, у тебя все хорошо. Как дочку зовут?» «Кристина». И тут Света поняла, что он думает. «Боря, это не моя дочь. Вернее, моя, но я удочерила ее». Борис, который уже взялся за ручку двери, снова повернулся к ней. «Как?» Света подошла к нему. Кристина успокоилась и теперь с интересом рассматривала незнакомого дядю. «Проходи, Борь. У Кристинки день рождения. Сейчас будем пить чай с тортом, и я тебе все расскажу». Борис быстро скинул куртку, ботинки. Света с какой-то болью смотрела на него. «Ты что, совсем не ешь?» Он удивленно посмотрел на нее, потом на себя. «А, ты про это?» «Да вот, как-то так». Улыбка Бориса ударила Свету током. Господи, как же она скучала. Кристина протянула руки к Боре. «Няй!» В этом случае ее няй было чем-то вроде «возьми». Борис улыбнулся. «Давай подержу, пока ты чай делаешь». Света наблюдала, как ее бывший муж и дочь сидят на полу перед куклой. Борис спрашивает: «А где у Ляли ротик? А глазки?» Кристина уверенно показывает и тут же хохочет. Светлана смахнула непрошенные слезы. «У меня все готово». Поговорить получилось только когда Кристина ушла на обеденный сон. Света все рассказала Боре. «Почему ты не нашла меня? Тебе же сложно одной». «Нет, все хорошо, да и зачем?»
Я очень надеялась, что ты встретил любовь и, может быть, уже ждешь ребенка. Боря отвернулся и пробормотал. Я уже встретил однажды свою любовь. Жаль только, что такую глупую. Когда на улице стемнело, Боря стал собираться. Поеду, а то еще 2 часа рулить. Света прижала руки к груди. Сейчас он уйдет и все. От двери Борис обернулся. Знаешь, Свет, я, конечно, понимаю тебя, ты хотела как лучше, но если бы ты только знала, как мне плохо. Не нужны мне никакие дети без тебя, понимаешь? Я забыть тебя пытаюсь, а ты мне снишься каждую ночь. Вот приехал. Думал, посмотрю на тебя. Обидно мне станет и забуду, наконец. Но стало только хуже. Света заплакала. Я не знаю, что делать. У меня то же самое. Нет ни одной минуты, чтобы я о тебе не думала. Что же нам делать, Борь? Он вдруг улыбнулся. А я знаю. Света удивленно посмотрела на него. Ну, Свет, все же просто. Ты со мной развелась, потому что у нас детей не было. Но теперь есть Кристина. Можем снова пожениться. Как пожениться? Вот так. Боря вдруг скинул куртку, осмотрелся. Схватил со стола сушку, встал перед Светой и... Согласна ли вы, Светлана, выйти за меня замуж? Обещаю любить тебя и Кристину так, как никогда и никого не любил. Света медленно опустилась рядом с ним на пол. Она посмотрела в глаза Борису. Да, 1000 раз да. Боря осторожно надел ей на палец сушку и крепко прижал к себе. Свет, я все это время без тебя как в тумане. А сейчас будто просыпаюсь, будто жизнь заново начинается. Через год у Светы и Бориса родился сын Михаил. Что произошло, так никто и не понял. Но Боря был очень счастлив. Теперь у нас и принцесса, и защитник. Ну, маленький пока, но вырастет и будет защищать сестру. Они стояли обнявшись и любовались на детей. Все-таки у них самая счастливая семья. Если вам понравилась история, просьба поддержать меня кнопкой палец вверх. 1 клик, но для меня это очень важно. Спасибо.